Так, и вот мы сняли головку и смотрим на цилиндре. Вот первый и четвертый цилиндр, они сами поршни сухие. А вот второй и третий, они как бы в дистопливе. И что интересно, сейчас мы попробуем одну вещь. Мы приподняли поршень вверх и чуть-чуть опустили вниз. И теперь пробуем вот пальцем. Вот на четвертый. Он ушел. А на первый? А первый стоит нормально. Теперь сейчас мы подведем второй, третий цилиндр и тоже попробуем. Тоже попробуем такую картину. Опустили и пробуем. Нажимаем. Опа! Еще второй. А второй нормально. И что это означает? Это означает, что шатунные вкладыши на четвертом и на третьем уже или вкладыши, или поршневые пальцы. А все из-за чего? А из-за того же зазора в клапанном механизме. Что получается? Здесь такая же картина получается, как и разрисовка поршней. Вот эти поршня, когда были клапана зажатые, цилиндры не работали в полную мощность. И получается дисбаланс в двигателе. Зазор в клапанном механизме плохой. Это было достаточно для того, чтобы уже снимать головку. И так вот смотрим на гнезда под форсунки. Вот это гнездо, где ржавое было, оно, эта уплотнительная шайба медная, хорошо держала, поэтому оно и заржавевшее. А здесь, в этих цилиндрах, это на форсунке шайба плохо приставала, не держала, видно, хотя здесь зажато было, и дистопливо сюда просачивалось. И поэтому они вот такие были все мокрые в дистопливе. Сейчас мы посмотрим еще на форсунки. Посмотрим на форсунки. Вот даже мы их ничего не чистили. Вот видите, какое даже грязь вот дистопливо проходила. И здесь видите, как в этих этот будет первый, второй. Вот на третьем уже оно чистое, мы его не вытирали. Здесь немножко лучше прижим был. А вот на четвертом отлично, видите. Поэтому она сухая, а здесь никаких уплотнений нет. И здесь вода зашла, и оно поэтому и прижавело. А мы поначалу думали, что это все. Вот смотрите, такая ситуация. Значит, мы здесь будем в этом двигателе вкладыши обязательно, втулки шатунные проверим, что здесь будет, втулки или вкладыши. Втулки проверим, если втулки нормальные, вкладыши обязательно подлежат замене. Раз уже мы все разобрали, обязательно подбросить кольца. Но судя по выработке, вот здесь выработка здесь не критическая. А также будем ремонтировать головку, все протирать, клапана смотреть за направляющими. Я думаю, что и направляющие будет нужно заменить. Вот такая вот ситуация, видите, понемножку и нашли причину. Вот, теперь посмотрим сейчас на головку. И вот что касается головки. Вот мы головку установили на вот такой стенд. Вот, приподнимаем нужное нам положение. И также мы вот здесь поворачиваем. Это стенд я уже демонстрировал. На что я хочу обратить внимание, и что нас заводило в заблуждение в этой головке по поводу заводила нас в заблуждение вот такая ситуация на третьем цилиндре, да и на четвертом частично. Вот видите, беленькое немножко здесь, а здесь по кругу. Это означает, что поршень касался головки блока и вот так выстучал. Поэтому стук определялся в верхней части двигателя, ни в коем случае не при определении мы грешили и на распредвал, и на погнутый клапан, и там много еще всяких версий, порой даже и не таких, как нужно, к примеру. И что же в этом случае, какой же, к примеру, в каком, как бы выразиться, вот
как определить было бы вот этот стук не такими методами, как я и раньше говорил. А дело в том, что, как я и показывал, что пальцем вот так нажимал на поршень, подводил поршень кверху, а потом чуть вниз опустил и пальцем нажал, и поршень ушел. Тогда можно было определить этот стук таким вот образом. Вот мы снимаем либо свечу накала, либо форсунку. Вот мы сняли форсунку и устанавливаем в форсунку штифт, к примеру, там на 6 мм отверстие. Подвели поршень, так как я и раньше говорил, кверху, а потом чуть на низ, и на этот штифт надавили. И тогда мы определим, есть ли там люфт в шатуне или нет. А теми методами, что я раньше рассказывал, что, мол, открутим форсунку и посмотрим, есть ли стук или нет. Он в любом случае здесь был бы, и мы точно не определили. Теперь мы сейчас головку разберем и посмотрим, в каком состоянии здесь седла клапанов, клапана, направляющие втулки, да и сам распредвал. Сейчас мы распредвал снимем и приступим к дальнейшей разборке всей головки. И вот сейчас мы установим головку в нужное нам положение. Вот повернули и опускаем на низ, чтобы нам удобно было с головкой работать. Снимаем распредвал и разбираем, рассухариваем клапанный механизм. И вот смотрите, мы распредвал раскрутили и смотрим на бугеля. Износ здесь есть, но незначительный. И также на самом распредвале есть износ, и даже есть, вот, если присмотреться, чуть-чуть такие вот полосы. Но это, естественно, при таком пробеге. И что я хочу остановиться на такой интересной конструкции самого распредвала. Дело в том, что кулачки здесь, они съемные. Они вот здесь запрессованы на такую грань. И на каждом кулачке вот есть здесь 3 отверстия, как бы форсунки. Вот здесь эти с этой стороны и с этой стороны. Чтобы хорошо смазывать сами толкатели. Вот если вот мы смотрим на кулачки, все кулачки в хорошем состоянии, не изношены. Но если один вдруг будет изношен, тогда мы сможем весь этот кулачок, вот здесь хорошо будет видно, вот выпрессовать. К примеру, вот крайне выпрессовать и запрессовать отдельно. Не знаю, как они продаются или нет в отдельности. Значит, распредвал у нас здесь в хорошем состоянии. Мы устанавливаем его и сейчас смотрим на сами толкатели. Здесь не гидро, а толкатели, я там вначале говорился. Они тоже нет как бы такой выработки, как я и предполагал, что может быть есть износ толкателей, поэтому стук. Здесь тоже они все нормальные. Да, и здесь они все плотно, хорошо сидят. Значит, с толкателями у нас нормально. Так, а теперь приступаем к разборке клапанного механизма. А для этого мы головку, сейчас толкатели снимем и развернем головку и будем рассухаривать. Вот мы рассухарили клапана и смотрим вот на такую вот ситуацию. Поднимаем, и вот есть люфт. Даже и звук, стук такой слышится. Что на этом, что на этом. И так почти на всех. Значит, направляющие здесь нужно все заменить. Теперь посмотрим на состояние самих фасок. Что на клапане, что на седле. И почему такая вот компрессия не важна. И вот по поводу компрессии, замера компрессии. Почему у меня приставка эта оказалась дырявой, как говорили в комментариях. Дело в том, что компрессометр у меня вот только такие вот наставки. А для этого автомобиля отдельного мне не было. И пришлось, так как изготовить вот по принципу такого. И что здесь произошло? Вот если мы возьмем, видите, форсунка занимает плотность, а здесь кольцо стоит уплотнительное медное, и оно уплотняет. И надо было бы приставку сделать в форме форсунки, чтобы полностью вот здесь перекрыть. А так получается это пространство, которое я здесь
не доработал. И здесь собирается воздух и потеря давления. Да, еще и плюс внутри отверстие сильно большое. Надо, так как у меня не было бэушной форсунки, а нужно из бэушной форсунки сделать вот такую, не такую, а вот именно вот как эта форсунка натуральная, сделать такую вот приставочку. Тогда да, компрессия было бы, показывала бы правильно. Все равно с этим вот переходником, или я говорю приставкой, вот именно с этой, мы все равно нашли разность компрессий в этих цилиндрах. Вот в первом она вообще, то есть в четвертом, она вообще была очень плохая. И поэтому мы уже знали, что с клапанным механизмом нет порядка и нужно его снимать. Эту головку нужно было снимать. Вот такая вот картина. Ну а теперь смотрим на сами клапана, что же здесь делается. И снимаем вот первый клапан. Снимаем и смотрим. А здесь он, ух ты, фаска широкая, да, и на самой фаске, видите, какой черный вот такой нагар. И поэтому он и не крыл. Значит, вывод такой. Смотрим еще. И здесь очень широкая фаска. И прям вот так углубление, если вот так смотреть, сильный износ. Значит, вывод по этой головке такой. Нужно заменить направляющие втулки. Попробуем, если шлифануть клапан и замерить стойку клапана, какой на стойке износ. Если он незначительный и сможет пойти, тогда можно заменить направляющие и старые клапана, либо будем покупать новые. Значит, меняем клапана, направляющие, все это обрабатываем седла, притираем. Вот такой по поводу головки. И потом, конечно, остановим на автомобиль. Но я хочу остановиться вот еще на чем. Вот мы причину стука обнаружили, что шатун в третьем цилиндре, или мы еще не определили, шатунная втулка или вкладыши. Мы сейчас к двигателю еще поддон снимем и посмотрим. Но нам еще нужно найти причину, почему же так произошло, что именно вот в третьем и в четвертом такая ситуация. В этих нормально. Обычно, если изнашивается, они равномерно все изнашиваются. А почему только в третьем и в четвертом? Нам нужно эту причину обязательно найти и устранить. Если мы этого не сделаем, а соберем вот так, как оно было, есть вероятность того, что опять эта ситуация может повториться. Итак, приступаем далее. Далее мы будем снимать поддон и смотреть на шатуны. И вот теперь, когда нам с головкой все ясно, вот мы вытащили поршня и смотрим. Смотрим на четвертый, где у нас чуть-чуть, а он уже на подходе был. Вкладыш уже изношен. Да еще вкладыши толстые. Смотрим на третий, а третий все показал, еще и даже и провернулся. Видите, провернулся в самом шатуне. Значит, шатун 100% под замену. Это уже не годится. И если мы вот на втором посмотрим, вкладыш толстый, сама стенка вкладыша толстая. И сейчас мы посмотрим, что здесь пишется. Пишется здесь единичка. Это уже все. Значит, сейчас мы посмотрим на коленчатый вал. Вот и этот на подходе. Да, здесь и первый, и второй. Все они уже никуда не годятся. Значит, с шатунами у нас все ясно. Один, третий шатун под замену. И если здесь единичка и такое состояние вот шатуна, он провернулся, видите, и по всей вероятности и коленвал под замену. Ну сейчас мы посмотрим, что там. Смотрим на третий вот вклад, шайку шатунную. Здесь даже
И без микрометра видно, что она уже не годится. Но мы все равно промеряли микрометр. И здесь разница между этими двумя на 0,30 соток. Значит, он идет тоже под замену. Вот такая ситуация. Не ахти, я бы сказал. А вот кольца, именно гильзы здесь более-менее. Кольца еще зазор не очень. Это же бэушные, если новые поставить, так в замке еще будет нормальный зазор. Значит, какой здесь вывод? Вывод такой, что нужно снимать двигатель, менять коленчатый вал, шатун, ну, естественно, кольца и все другие расходные материалы. Все же давайте вернемся к шатунам и разберем причину. Почему же вот вкладыши на 4-м, почему же вот такой износ? Вот если внимательно присмотреться, первое, что бросается в глаза, это масляное голодание шатуна. Ну, первая причина, которая, что я говорил, как и раньше, на большой передаче, там, примерно 5 или 6, а скорость малая, и произошла большая нагрузка. Другое, что может быть, масляное голодание, здесь обороты двигателя низкие, и, естественно, насос медленно накачивает давление, потому что насос с оборотами двигателя взаимосвязан. И вот поэтому такая картина произошла. Но может быть и сам масляный насос неисправен. Это мы тоже будем смотреть и обязательно проверяем шатунные втулки. А шатунные втулки здесь критику выдержали. И почему же они критику выдержали? Люфта так как такового сильного нет. Вот если мы возьмем новый шатун, видите, чуть-чуть плотнее. Это новый. А это тот, который уже у нас вкладыши провернулись. Есть, конечно, износ, также и на пальцах. При промере оказался он незначительный и в допуске. Но почему палец шатунный выдержал критику? Да потому что он купался в масле, я так выражаюсь. Почему? Конструкция шатуна верхней головки, смотрите какая, под конус сделана. И для чего она сделана под конус? И внутри вот здесь на втулке сами два отверстия. Только на втулке, на шатуну нет. Для чего такая конструкция? А для того, что при движении шатуна на низ поршень идет при такте впуска, палец приподнимается как бы кверх, тянет поршень. И эмульсия, которая образовалась сверху и снизу вот с пальца, она вот так, эмульсия стекает внутрь под палец, задерживается вот в этих отверстиях. И при обратном движении поршня кверху, здесь уже полным-полно смазочного материала, и палец не страдает от недостатка смазки, так как нижняя головка шатуна, вот здесь в данном случае. Поэтому и здесь такая картина произошла. Шатунные пальцы в норме, а вот вкладыши, с вкладышами вот проблема. Двигатель и смотрим. Шатунные единицы, коренные 0,25, уже шлифован. Значит, мы сейчас все будем разбирать. Вот мы сняли масляный насос, и сейчас посмотрим, что он собой представляет, этот масляный насос. А масляный насос, вроде, смотрите, чистенький, как новенький, но мы вот обнаружили одну деталь. Вот при вращении только рукой крутим. И отсюда вот появляется смазка. Значит, так вроде люфтов никаких нет. Значит, мы сейчас вскроем его и посмотрим, в каком состоянии здесь в рабочей поверхности этот вал. Есть люфт или нет. Или попробуем сейчас опустить маслоприемник масла и попробуем провернуть. Видите, я вот рукой даже беру, и вот здесь выступает смазка. А если большие обороты, значит здесь идет потеря давления. А потеря давления здесь, значит здесь
масло в полном объеме не поступает к шатунным вкладышам и будет масляное голодание. Но это еще не все. И почему не все? Вот что еще я вот обнаружил? Дело в том, что если мы посмотрим на вкладыш, вот этот вкладыш идет наверх, на шатун, а снизу узкий. И что здесь происходит при таком положении дел? Если мы все вместе их сложим вот, и измерим, здесь 83, а здесь 70 на 13 миллиметров. 13 миллиметров плоскости, рабочей плоскости не хватает. Посчитали, что здесь нагрузка небольшая на самом бугре снизу. И поэтому взяли узкий вкладыш. Но упустили один момент. При таком положении дел, когда здесь стоит узкий вкладыш, здесь идет потеря давления. Почему? Сейчас мы рассмотрим. И вот мы примитивно вот эти отверстия нарисовали карандашом. И что получается? Если поршень вверху, в верхней мертвой точке, это отверстие получается здесь. Но другие два поршня снизу, и отверстие здесь получается. И что получается, если снизу давление через отверстие коленчатого вала давит на вкладыш, а здесь получается расстояние от края к центру, к краю отверстия меньше, нежели здесь. И в таком случае здесь получается потеря давления. Полезная площадь, которая перекрывала бы это отверстие, малая. Для работы, для нагрузки сделали, что нагрузка в нижней части шатуна меньше, сделали поуже. Но не учли тот момент, что из-за этого, что он уже идет потеря давления. Вот в чем загвоздка. Поэтому вместо вот этого узкого мы будем ставить сюда на шатун два широких, так как и везде всегда ставилось. Вот два широких здесь мы установим, и так будем собирать двигатель. А если мы замеряем ширину вот этого отверстия на новом коленчатом валу, вот мы его уже установили, здесь у нас получается 9, почти 9,5 миллиметра. И что получается, вот если 9,5 миллиметра, вот если мы так посмотрим, 9,5 миллиметра, и здесь вообще получается малый запас. Потеря давления будет идти очень и очень. Вот какая ситуация. Если мы вот установили узкий вкладыш, и мы вот даже смотрим, здесь видите, блестит сколько, по больше миллиметра. А если мы установим широкий будет закрывать всю плоскость. И у нас уже не будет потери давления или уменьшения давления. А здесь мотор сильный, и нужно все эти потери обнулить, чтобы потери давления как такового не было. И двигатель работал бы нормально. Теперь смотрим на масляный насос. Вот мы емкость взяли, смазку перекрыли немножко отверстие и смотрим. А здесь даже видно, как вот здесь поступает смазка. Это я просто рукой вот здесь масло выступает. Это на малых оборотах, видите? А если большие, здесь идет утечка давления. И поэтому смазка не поступает в коленвал, и получается масляное голодание. Его нужно обязательно вот это дело устранить. Сейчас мы будем. И вот мы насос масляный разобрали и смотрим, что здесь получается. Если так пробовать люфт небольшой, но здесь есть одно но. Вот мы берем щуп на 0,10 и устанавливаем, а он здесь свободно идет. Видите, на 0,10. Кроме того, что он свободно, и то на двух шестернях, здесь уже есть износ такой видимой полосы. Сейчас мы посмотрим на крышки корпуса. Если мы посмотрим на саму крышку, так видим, здесь есть износ такой, наискос брала. И здесь и такие как бы аж полосы. А здесь брала не по всей плоскости. Ну, и что это означает? Вот, люфт в шестернях, здесь износ. Это означает то, что масляный насос при прогреве масла работал сам на себя. Давления как такового нормального не было.
И поэтому и было масляное голодание. Вот где загвоздка была. А что же у нас с насосом? Что там выходит через Вот волну. я Говорил, что здесь выходило масло. А дело в том, что из-за этого люфта вот вал подвинулся, это я грубо показываю, вот сюда. И уже под шестерней внутри появилось пространство. И масло сюда заходит и уже выходит, давит на это отверстие, где вал входит, и здесь выпирает. И поэтому и здесь утечка давления. А нужно, чтобы здесь был зазор минимальный, 0,05. Это в 2 раза больше нормы. Значит, какие наши действия далее? Либо покупать новый, либо реставрировать этот насос. Но так как это покупать новый, это удовольствие не из дешевых, мы попробуем реставрировать этот насос. Каким же образом мы его будем реставрировать? В чем будет заключаться эта реставрация? Значит, нам нужно на самой шестерне масляного насоса убрать вот эти полосы, чтобы она была гладенькая. Что на этой шестерне, что на второй, а также вот на этом и корпусе. И как же мы это будем делать? Сначала для этого нам нужно очень совсем немного. Ложим обыкновенное стекло. На стекло берем наждачную бумагу, нулевку, и таким образом мы сначала корпус протираем, чтобы он был весь гладенький, потом протираем одну шестерню, вторую, а после этого, сейчас мы распрессуем эту звездочку, вытащим шестерню, а после этого вот этот весь корпус будем спланировать до тех пор, пока между шестерней и вот если мы установим шестерню, между шестернями вот не будет здесь зазор 0,05 мм. Тогда он будет работать вот, хорошо. Смотрим, что у нас из этого получилось. Весь износ, который был, мы уже здесь убрали. Теперь также и на этой шестерне тоже уже все гладкое, нет такого видимого износа. Теперь нам осталось вот съемник. Мы сейчас снимем звездочку. Видите, 2 болта. Здесь такой штырь. И сейчас мы будем крутить и звездочку стягивать. И потом уберем и вот износ вот здесь. А потом уже будем и подгонять саму крышку, чтобы вот этот установить зазор между шестерней и вот плоскостью штангенциркуля, да, чтобы он был 0,05. Итак, сейчас вот эти 2 болта и стягиваем звездочку. И вот смотрите, звездочка спокойно, легко вышла из посадочного места. Сейчас мы снимаем шестерню и будем все это дело планировать. Вот смотрите, мы вот здесь уже спланировали, износ убрали. Также и на корпусе тоже спланировали, но мы еще будем подгонять, чтобы зазор, как я и раньше говорил. Но, так и я и раньше говорил, что отсюда, вот, от корпуса, вот здесь, масло поступало, даже вращая вручную масляный насос. А дело вот еще в чем. Как я и предполагал, пальцами мы пробовали, люфта вроде не ощущается, а здесь вот износ. И при промере микрометром здесь на 10, а здесь на 0,03 меньше. Это по верхушках. Здесь такие вот канавы прям. И что же нам делать в этом случае? Когда уже все запчасти заказаны, а на масляный насос уже денег конкретно не хватит. Но здесь тоже есть выход из положения. Значит, мы этот шток выпрессовываем шестерню с этого штока и разворачиваем на 180 градусов. И вот этим концом запрессуем шестерню сюда. И получается, что этот износ будет как раз вот здесь, внутри. И он здесь не будет в этом отверстии, а только в этом. А почему так произошло? А потому что масло вовремя не заменили. И масло с мелкой этой стружкой попадало вот сюда. Из-за того, что здесь вот так люфт был. И здесь оно через корпус выходило. И эта грязь вся выходила сюда наружу. Потому что масло через маслоприемник. И вот смотрите, идет, что из этого получилось. Вот мы уже этот вал почти выпрессовали. Вот установили с клапана 30 мм на длину шестерни
кусок стойки клапана отрезали, и еще нам чуть-чуть осталось, и шестерня уже выпрессована. Нам останется эту шестерню нагреть и запрессовать, и собирать уже масляный насос. И также мы вот разобрали редукционный клапан. Редукционный клапан состоит из пружины, вот штока и плунжера. А плунжер, вот если мы посмотрим, тоже есть плунжера износ. И желательно этот насос в дальнейшем заменить на новый. Есть подозрение, что именно из-за этого вот плунжера и есть основная причина выхода из строя двигателя. А дело в том, что плунжер должен работать в идеальной среде. А так как эта среда отсутствует, потому как продукты износа скапливаются или стекают в поддон, и масло неочищенное закачивается насосом и подает масляный фильтр, а потом в систему. И вот я так думаю, что вот этот плунжер приклинивал при закрывании. Пружина не могла вовремя быстро закрыть клапан, и поэтому было масляное голодание. Но это всего лишь версия. Ну, мы все, что смогли, сделали. Вот теперь сейчас посмотрим, что у нас из этого насоса получилось. Вот что у нас получилось с насосом. Корпус мы подогнали, что здесь 0,05 мм, щуп идет плотновато. Так, не очень легко, но если мы скручиваем крышку, вот мы проверяли, еще 6 звездочку не запрессовывали, она свободно вращается. Значит, мы сейчас запрессуем вот звездочку и будем собирать насос, плунжер, все вместе, и можно уже устанавливать на автомобиль. Вот еще как мы запрессовывали шестерню. Взяли алюминиевую полоску. Вот звездочка, то есть шестерня, чтобы упиралась на алюминиевую, чтобы мы ее там не повредили. И звездочку обязательно нагреваем и наставочкой запрессовываем. И все дела. Вот такая ситуация. И вот этот износ, который был вот здесь, вот он, видите, немножко он на 2 мм зашел вот на эту территорию, как говорится. Но здесь она нам роли не играет, потому как у нас здесь на давление оно не действует. Теперь нам сейчас все скрутить и готово к применению деталей. Вот мы масляный насос отреставрировали, и теперь смотрим, что у нас осталось после ремонта двигателя. Значит, вот этот коленвал негодный с шейкой последнего ремонта, уже который никуда не годится. Шатун, кольца, вкладыши старые, вот вкладыши коренные шатуны, и еще один комплект узких вкладышей с 2 комплектов. Также я хочу сказать, что при установке шатунов было промерено нутромером все внутренние, нижние посадочные места под вкладыши, а также и под цилиндры. Цилиндры тоже мерились нутромером, и там все в допуске. А теперь, когда у нас все материалы исходные и запчасти готовые к ремонту головки, приступаем к ремонту головки. И, естественно, мы будем регулировать клапана. Каким образом? Сейчас мы все это подробно разберем. Все это мы будем рассматривать в следующей части. И вот еще что я обнаружил. Смотрите, 40 тысяч коленчатый вал прошел, а на коленвале остались вот такие полосы. Что на коренных и что на шатунных шейках. Вот здесь, видите, это означает, что плюс ко всему, и здесь, вот видите, такие ребра остались. Это означает, что плюс ко всему, что было ранее сказано, еще некачественная шлифовка коленчатого вала. Ну вот, собственно, и все. Всем мира, всем добра. Бывайте здоровенькими.